Сегодня сложно найти человека, который не смотрел бы сериалы. Казалось бы, еще 10 лет назад сериалы для нас были чем-то абсолютно женским. Бразильские, аргентинские и даже российские сериалы про тяжелую судьбу и счастливый конец. Некоторые, конечно же, выделялись. Все помнят секретные материалы, Twin Peaks, Poltergeist, но их, конечно же, было очень мало. И достать такие кассеты в начале 2000-х было сложно. Время шло, и ТВ-каналы Штатов и Европы начали инвестировать все больше и больше денег в сериалы. Сегодня можно найти сериал о чем угодно. Есть про адвокатов, врачей, охотников за сверхъестественным, шпионов, аферистов и так далее. Но мода на содержание диктует чаще всего СМИ, и Чечня начала потихоньку мелькать в эпизодах. Одно они знают точно – чеченцы стоят за своих. Мы решили собрать небольшую подборку наиболее смешных и бредовых упоминаний Чечни и чеченцев, показать, как медиа за океаном видит нашу родину и нас. Наблюдается лишь схожесть персонажей. Почему-то мы или мафиози, или террористы. Западные сценаристы и консультанты знают, что мы мусульмане и очень ценим традиции. Поэтому некоторые идут дальше и разыгрывают эпизоды про угнетенных традициями современных чеченцев, которые ищут покой в чужой стране. Также стоит отметить абсолютное незнание имен и фамилий. То мы Абрамовы, то Радичи, ну и так далее. Как это все на самом деле выглядит, посмотрим. Кларк Масхадов, он же Кларк Акула. Да, он любит пожирать людей. Он работает инфорсером на Казара Абрамова, главаря чеченской мафии. Какие у него дела с Донованом? Может, с его помощью он хочет стать папой? Ты считаешь, что чеченская мафия как-то связана с этими усыновлениями? Моя интуиция мне подсказывает, что связь есть. Я предлагаю вам сделку. О какой сделке идет речь? ФБР известно, что вы занимаетесь незаконными азартными играми. Мы могли бы прикрыть ваш бизнес и отпустить вас на все 4 стороны. Или мы прикроем клуб и арестуем вас. Решать вам. У меня есть адвокат. А у меня ваши люди, которые пытались украсть деньги у агента ФБР. Мы ничего не воровали. Донован должен эти деньги нам. Откуда вы узнали, что она принесет их? Донован рассказал, что проворачивает какую-то махинацию с усыновлением. Эта дамочка должна была принести деньги. Мы боялись, что она нас кинет. Решили исключить посредника и забрать деньги прямо у нее. Понятно, но именно из-за этих махинаций с усыновлением мы хотим его взять. А мне-то что? Он использует чеченских детей. Осторожно! Федеральный агент! Выходите, руки за голову! Оружие на землю! Быстро! Хорошо, никто не должен пострадать, ладно? Я положу его на землю и оттолкну. Хорошо? Вот так. Вы в порядке, мэм? Я в порядке. Беккет! Агент Беккет. Поздравляю. Благодаря вам у чеченцев теперь пароли запуска наших ядерных ракет. Отлично. Проклятие. Камера была установлена на патрульной машине сержанта Рика Гибсона. Он остановил грузовик за нарушение тишины. Судя по его рапорту, сержант попросил водителя показать груз. Тогда пассажир в него и выстрелил. К сожалению, лица стрелявшего на записи не видно.
Сержант успел сделать 2 выстрела и попасть в спину водителя. Тот умер на месте преступления. Тем не менее, в кадр попал Карим Муса, чечено-американец, связанный с сетью Хакани. Это террористическая группировка, связанная с Аль-Каидой и Талибаном, использующая иностранных боевиков в борьбе за свои идеи. После многих лет угнетения Москвы Чечня стала рассадником исламского терроризма. Очевидно, Хакани воспользовался этим, убеждая чеченцев, живущих в Америке, помочь делу. Как бы ни утверждали, что службы безопасности не прибегают к расовой дискриминации, но если у вас смуглая кожа и мусульманская фамилия, на вас обращают больше внимания. И большинство чеченских экстремистов не похожи на людей с Ближнего Востока. Мистер Амуров чеченец. И я знаком с наиболее распространенными чеченскими диалектами. У нас нет выбора. Я должен туда идти. Это русский. Не чеченский. У нас нет выбора. Я должен туда идти. У нас нет выбора. Я должен туда идти. Для меня честь сделать все возможное для нашего дела. Я почту за честь. Следите за глаголами, мистер Каллен. Добро пожаловать, Анвар. Я рад быть здесь. Теперь только на английском. Помни, ты американец. Это Виктор Нарден. Был подозреваемым в 99-м. 12 лет провел в тюрьме, что объясняет, почему убийства прекратились. Он недавно вышел, и все возобновилось. И полиция его не ищет? Они не могут найти. Нарден ушел из ночлежки на Стейтен-Айленд. Не связывался с надзирателем. Это буквы кириллицы. Член банды? Нет. Он футбольный фанат. Вытатуировал себе фамилию и номер игрока Терека из города Грозный. Есть такой футбольный клуб в Чечне. Как это поможет найти Нардена? Мне кажется, уже помогло. Нарден был в тюрьме 10 лет, вдали от своих любимцев. Поверьте, он не пропустит их игру. У нас не так много мест, где показывают чеченский футбол. Всего 3. Все на Брайтон-Бич. И все находятся совсем рядом с отелем Майвезер. Номера. Это рогипнол, а не добавки. Откуда ты знаешь, что такое рогипнол? Странно, что ты не знаешь. Лично мне неохота оказаться в ванной мотеля с вырезанной почкой. Или в Чечне. Почему бы на них не заработать? Николас продает оружие, а у Ирины тоже есть свой доход. Современная рабочая парочка. Я пробил их клиентов через нашу базу данных. Чеченские сепаратисты, очень серьезные ребята. Прочитав их досье, я уже никогда не смогу спокойно заснуть. Никогда не говори чеченцу, что у его сестры обворожительная улыбка. Поверь мне. 3 дня назад полиция Феникса потеряла с ним связь. Мужчина справа — Антон Редич, чеченский химик. Редич готовил Зарин для диверсантов, пока не раскрыл их правительству. И снова защита свидетелей. Международный рынок. Покупатели чеченские повстанцы. Нам из отдела вышлют фотографии. В прошлом году они взорвали автобусную остановку в Москве. Хорошо. Пришли фотки чеченцев. Дэнни Исламов и Сергей Аминев. Здесь сказано, что вы живете в США всего месяц. Марина вообще-то встретилась с Джеймсом в Чечне, в окрестностях Грозного. Это было в горах у озера Кизинаям. Это обнаружили на черном сайте, который удалось проследить до эстонского адреса. Это чеченский язык. При максимальном радиусе в 2 километра волшебные пули могут найти человеческую цель с точностью в 25 сантиметров. Твои отпечатки на 9-миллиметровом, который был использован для убийства Виктора Фокина в Бостоне в июне прошлого года. Ты убила его? Да. Почему? Кое-кто не хотел, чтобы он заговорил. Продолжай. Он был русским агентом, сливающим инфу американцам. Кое-кто не хотел, чтобы он поделился секретной информацией. Какие секреты? У Фокина была информация о маршруте, который использовали чеченские боевики для поставки оружия своим солдатам на российской границе.